Ну, чертом, лысым, ты представляешь переговоры Лихо. сегодня? Ну а чего? Как бы вы сели поговорить? Да надо говорить все очень просто. Угу. Как, что вы хотите? Ваши условия. Что вы к нам пришли? Написали пункт. Что надо? Что надо, ребята? Вот ваши пункты. Потом бы я взял эти пункты. Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал, смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись. То есть что-то пришлось бы отдавать. Я не, а очень просто решить угу. что? Вот смотрите, я с ним говорил, вот список, класс. Угу. А вот наш список. А вот они идут на это. А дальше люди, я вам дальше говорю, я считаю, что надо так. Но, как и выбор президента, все решение на вас. Вот вам референдум. Онлайн, по телевизору. Ребята, нам надо хотя бы знать, хотя бы знать результат, что думают люди. Люди тебе голосуют. Однозначно за, однозначно против не будет. Но будет какая-то история. Утвердили список и пошли жить.